что поделать, сдали нервы. Шла как будто на экзамен, с пятницы считала дни. Как же встречу под часами, под часами. Вот они, а его на месте нет. Как не кстати стали нервы. Но еще бы, на свидании не была я столько лет. Даже страшно подсчитать. Что ж я, рады или не рады, там увидим. Только надо было опоздать. Дура, сделала прическу, влезла в новое пальто, торопилась, как девчонка. Прибежала. Дальше что? Современная женщина, суетою замотана и, как прежде, божественная, пусть немного усталая, но, как прежде, прекрасная, до конца непонятная, никому не подвластная. Современная женщина, то грустна и задумчива, то светла и торжественна. Доказать ее слабости, побороть ее в дерзости. Зря мужчины стараются, понапрасну надеются. Небо хвалится силой, но на ней, тем не менее, и заботы служебные, и заботы семейные. Все на свете познавшее, все невзгоды прошедшие, остается загадкой современная женщина. Ромео моего пока что незаметно. Что ж, подождем. Я очень современна. Порой берет тоска. Ведь нужно быть, к примеру, кокетливой слегка и терпеливой в меру. Все успеваешь ты казаться беззаботной и покупать цветы, себе идя с работы, самой себе стирать, себе готовить ужин, квартиру убирать с усердием не нужно, подруге позвонить, замужней, счастливой и очень мудрой быть очень терпеливой, выслушивать слова и повторять, не споря: конечно, ты права, мужья сплошное горе, и трубку положить спокойно и устало, и зубы стиснув жить, во что бы ты ни стала, и мается одной, забытый как растение, и ждать очередной проклятый день рождения, и в зеркало смотреть, и все морщинки видеть, и вновь себя жалеть, а больше ненавидеть, нести свою печаль, играть с судьбой в прятки и плакать по ночам, а утром быть в порядке, являться в институт и злиться без причины. Ну вот они идут по улице, мужчины, красавцы на подбор, с достоинством спесивым, самодовольный пол, считающийся сильным. Как равнодушны вы, и как же вы противны, изнеженные львы, потасканные тигры, глядящие людьми, стареющие телом, где он, черт возьми? Но в самом деле, где он? Скорая помощь по городу, словно по полю, голос вселенской беды, будто флаг вознеси. Господи, может быть, что-то случилось с тобою? Улица вся обернулась и замерла вся. Воплем тугим переполнены сердце и память. Он оглашает: успеть бы, успеть бы, успеть. Но с телефонного диска срывается палец. Скорая помощь пронзает застывший проспект. Мир озирается, просит любовь о спасении. И до сих пор неподвластной толпе докторов рушатся самые прочные дружбы и семьи. А у певицы горло не песня, а кровь. Голос несчастья над городом мечется снова. Странно, что в эти минуты всему вопреки веришь в извечную помощь тихого слова, скорую помощь протянутой доброй руки. Но приди же, любимый, приди.
Одиноко мне быть запрети. Приходи, прошу, приходи. За собой меня поведи. Стрелки глупые торопя, не придумывая ничего, я уже простила тебя, повелителя моего. Все обычно в моей мечте. Я желаю совсем не вдруг быть распятым на кресте, осторожных и сильных рук, чтобы стало нам горячо, а потом еще горячей, и уткнуться в твое плечо, и проснуться на том плече. Вот видишь, тебе и любимым успела назвать, не надо бы сразу. Ведь лучше, когда постепенно, ведь лучше потом, лучше после. Любимый, послушай, ведь лучше. Но где я найду это самое лучшее? О, если б ты знал, любимый, как страшно, как дико давать о себе объявление в газету. Блондинка, вполне симпатичная, добрая, среднего роста, ее интересы, домашний уют и природа, имеет профессию, ищет надежного друга. О, если бы ты знал, как все пошло и трудно. Порой в темноте рассуждаю я очень спокойно. Пройдет одиночество, это наступит другое. Наступит пора, и закружатся листья из меди. В окошко мое постучится одиночество смерти. Нет, я не пугаюсь. Я знаю, что время жестоко. Я все понимаю и все принимаю. Но только тому одиночеству я не желаю сдаваться. Хочу быть любимой, живою хочу оставаться. Смеюсь над другими и радуюсь дням и рассвету, и делаю глупости, и не жалею об этом. Дышу и надеюсь. О, Господи, как это больно. Вот видишь, любимый, я вся пред тобою. Слова мне скажи, пожалуйста, больше нет ночи, чтоб только не молча. Слова говори мне любые, какие захочешь, чтоб только не молча, любимый. Слова говори мне, без этого радость не в радость. Скажи, что со мной хорошо и что я тебе нравлюсь. Скажи, что ты любишь меня. Притворись на мгновенье. Соври, что меня не забудешь. Соври, я поверю. А может, просто плюнуть и уйти, и пусть его терзают угрызенья. Ну-ну, шути, родимая, шути. Нашла ты славный повод для веселья. Останусь, чтобы волю испытать. Еще немного подождем, помедлим, ведь женщины давно привыкли ждать. Чего-чего, а это мы умеем. Птицы спрятаться догадаются, одинокими не рождаются, ими после становятся. Ветры зимние вдаль уносятся и назад возвращаются. Почему? Зачем одиночество? Ты со мной не прощаешься. Пусть мне холодно и не весело, все стерплю, что положено. Одиночество. Ты профессия до безумия сложная. Ночь пустынная, слезы затемно, тишина безответная. Одиночество наказание. А за что? Я не ведаю. Ночь окончится, боль останется, день сначала закружится. Одинокими не рождаются. Одиночество учится.
Приди же, любимый, приди. Одиноко мне быть запрети. За собой меня поведи. Приходи, прошу, приходи. Задохнувшись к себе, прижми. И на счастье, и на беду. Если хочешь, замуж возьми. А не хочешь, и так пойду. Слово-то какое. Замуж. Сладкий дым. Лишь бы он пришел, а там уж поглядим. Пусть не густо в смысле денег у него. Приголубим, приоденем, ничего. Лишь бы дом пустылый не был пуст. Пусть придет большой и сильный, курит пусть. Спорит, ежели охота, пусть храпит. Так спокойно, если кто-то рядом спит. Хорошо бы пил не очень и любил хоть немножечко. А впрочем, лишь бы был. Без него сейчас мне точно нет житья. Зачем я так? Да что же это я? Черт с тобой! Не приходи, вспоминать и то противно. Сгинь, исчезни, пропади, я доню не распустил. Не желаю подбирать со стола чужие крохи. Если вновь захочешь врать, ври уже другой дурехи. Ишь, нашелся эталон, я в гробу таких видал. Тоже мне Ален Делон поселкового масштаба. Бабник, только и всего. Трус. Теперь я точно знаю. Он решил, что на него я свободу променяю. Думал, дама влюблена. Что, не вышло? Ешьте сами. Вашей милости цена 3 копейки на базаре. Я везде таких найду. 10 штук на каждый вечер. Не звони, не подойду, а напишешь, не отвечу. Как без тебя? Как? Был ты синицей в руках. Что без тебя я? Словно земля ничья. Стонет моя боль. Я бы пошла за тобой. Шла бы, закрыв глаза, тихая, как слеза. Мне без тебя как? Птицей стать в облаках, реять в ночной темноте. Крылья уже не те. Злую печаль пью, злюсь на судьбу свою. Вижу ее свет, есть там или нет. Мечется мой крик, он для других скрыт. Боль отдается в висках. Как без тебя? Как? Стану верную женою, не пройти стороною. Буду верную женою. Над судьбой и над домом стану солнышком добрым над судьбой и над домом. Хочешь, буду сестрою, от несчастья прикрою. Хочешь, буду сестрою, скажешь, буду рабыней. Если только любимый, то могу рабыней. Кто может чуду приказать «свершись» от собственного крика холодея? Мне кажется, я жду почти с рождения. Я буду ждать до самого конца. Я буду ждать за смертью и за далью. Во мне стучат сестер моих сердца, сестер по жизни и по ожиданию. В этот час миллионы моих незнакомых сестер, ничего не сказав, никому ни в чем не покаясь, ожидают мгновения зайти на высокий костер, на костер настоящей любви и сгореть, улыбаясь. В этот час мои сестры на гребне такой высоты, простирая в бессмертие зовущие нежные руки, ждут любимых своих под часами вселенской мечты, под часами судьбы, под часами надежды и муки. В этом взрывчатом мире, забытой уже суеты, где над всеми бессонное время летит безучастно, не придется, пусть вам никогда ждать любимых с войны.
Не придется вам, пусть, никогда ждать любимых напрасно. Рядом с бронзой царей, разжиревших на лжи и крови, рядом с бронзой героев, рискнувших с собой в одночасье, должен выситься памятник женщине, ждущей любви. Светлый памятник женщине, ждущей обычного счастья. Вновь приходит зима в круговерте метели и стуж. Вновь для звезд и снежинок распахнуто небо ночное. Все равно я дождусь. Обязательно счастья дождусь. И хочу, чтобы вы в это верили вместе со мной. Ну, приди же, любимый, приди. Я ждал тебя. 28 бутылок виски, 17 заказанных пиц, 706 кругов проиграли диски в ожидании взмаха твоих ресниц. Я ждал тебя. 160 пересадок, 3005 сигарет. Я в 207 раз вымыл чайный осадок и даже сходил на балет. Практически 2 путешествия в Вену, 3 тюбика пасты, 25 книг, 17 пустых восхождений на сцену. Я ждал тебя так, что от жизни отвык. И вот твоя тень на истертом пороге, твое отражение в море зеркал. Сказал: прости, я забылась в дороге. И, улыбнувшись, спросила: ты ждал? Если можно, то мне эспрессо, новостей немного денег, путешествовать, меньше стресса, больше нежности, без истерик, шоколадку, доброе утро, вдохновение и улыбок. Если можно, то дайте утку, запеченную, или рыбу. Дальше молодость, больше старость, 2 детей или дальше внуков. И здоровье, вот подарок, к черту грыжу близорукость. А еще бы побыть успешной. И портрет хочу, лучше в профиль. Ой, простите меня, замечталась. Конечно, мне чужой кофе. Скажи мне, не мучай. Тебя хоть там любят? Запомни, послушай, на всякий пожарный, на экстренный случай. Чтоб не было трудно, я вытрясла душу. Чтоб больше не думать и больше не помнить, чтоб снова тревогой тебя не изранить, я вытрясла душу в унынии комнат. О, Господи, дай мне короткую память. Тебя хоть там любят? Лелеют, целуют, тебя обнимают. Ты счастлив, ты весел. Нет, нет, не печалюсь. Нет, нет, не тоскую. Я вытрясла душу в унынии кресел. Не холодно хоть, не грустишь, не измучен. Зима, говорят, будет нынче суровой. На всякий пожарный, на экстренный случай я вытрясла душу в уныние слов. Чтоб больше не выглядеть слабой и скучной. Но помни, родных не бросают, не губят. Ну что же молчишь ты? Скажи мне, не мучай. Тебя хоть там любят?